С волнением и трепетом мы произносим имя нашего любимого учителя Владимира Сергеевича Локтева. С огромной благодарностью вспоминаем его наставления и советы, отеческую заботу о каждом из нас, душевное тепло и сердечность этого великого человека. Ансамбль «Песни и пляски» имени Владимира Сергеевича Локтева – это целая детская страна со своим укладом, традициями и наследием. Тот, кто однажды стал гражданином этой доброй, волшебной страны, не променяет ее ни за что на свете. Мы – локтевцы, и тот огонь творчества, преданности искусству, что горит в наших сердцах, мы пронесем через всю свою жизнь. Завершает наш концерт легендарная песня, музыка Владимира Сергеевича Локтева, слова Антона Ильича Пришельца. Все, кто на сцене или в зале, давайте вместе, гори костер, споем мы нашу песню. Дорогие друзья, завершая наш концерт, мы еще раз хотим пожелать вам счастья, удачи и хорошего настроения. Всего вам доброго, до новых встреч на концертах ансамбля «Песни и пляски» имени Владимира Сергеевича Локтева.